что же делать, если у вас на скутере скрипят тормоза? Надо снять задние колодки. Так вот чуть-чуть поднимаем вверх. И все. Ложим сюда. Берем растворитель. Растворитель какой у вас есть. Берем кисточку и хорошо их промываем. Можно даже пружинки снять, если они вам мешают. Дальше колодки следует просушить. Почистить еще колесо. Непосредственно в середине здесь. Также просушить и протереть. И 100% проблема у вас исчезнет.